Друзья, приветствую всех. Решил немножко роторную косилку привести в порядок. Вот снял сегментные ножи. Потом покажу. Одни ножи вращаются в правую сторону, вторые в левую. То есть получается, что их рабочая сторона только одна. И вот так вот уже подносилось за 2 сезона. Немного побил зубья. Вот колесо транспортировочное, его забыл снять и включил косилку. И вот они вот так вот цеплялись и побились. Вот видно, цепляли вот здесь вот. Так что будьте осторожны, не включайте косилку с транспортным колесом. Вот такие вот выбоины. Нож рабочий, косит хорошо, как бы вопросов нет, но сейчас мне надо большую площадь травы косить. Потому я решил их просто поменять местами. Вот я с этой стороны ножи поставлю сюда, а с этой сюда. И они уже будут работать новой поверхностью, вот этой неповрежденной. То есть правая сторона, левая сторона износилась. Теперь правая будет работать. То есть еще 2 сезона, я думаю, смело хватит. А там будем менять. Монтируется очень легко. Вот здесь вот такие шайбы или втулочки. Вот с отверстием. И вот грибочек тоже с отверстием. Просто ставится отверстие напротив отверстия. И шплинтик. Вот, все. Весь монтаж. Вот так вот легко, удобно. Просто. Шплинт разъеваем. Все. Ножик на своем месте. Все, еще раз. С этого диска ставим сюда, с этого сюда ножи. И они работают новой рабочей поверхностью. Вот здесь остренькие. Все, замена занимает буквально 5-10 минут от силы. Так, все, ребята, поменял местами ножи. Буквально 5-7 минут. Все, косилка готова. Так, все, остренькая сторона будет резать. Этой тоже можно было бы еще поработать, но посмотрим, если не поменяю, еще буду переставлять назад. Все, всем пока.